Алена Сапронова. Хочу рассказать вам свое стихотворение собственного сочинения «Времена года». Падает листок, обеднел дубок, дождь в луже слезы льет, и птица не поет. Темные тучи по небу летят, темные тучи грозою грозят. Ветер тихо свищет, медведь берлогу ищет. Лужи замерзают, птицы улетают. Слабее солнце светит, а небо бури веет. Скоро уж зима, дивная пора. Санки, горка, лыжи, снег все выше, выше. Вьюга заметает, горы и холмы. На рябину сядут птицы-снегири. Новый год и елка, звезды и шары. За окном снежинки, в домике огни. Начинают таять сугробы, тут и там капают сосульки. Весна пришла к нам. Появились почки, зеленеют кочки. Побежали ручейки, поют песенки скворцы. Вот позеленели ивы у реки, расцветают яблони, поют соловьи. Вот и лето наступило, нам тепло и жарко. Мы гуляем и играем, ездим в лагерь, отдыхаем. Мы на речку завтра всей семьей поедем. Будем все купаться, взрослые и дети. Вот растет здесь свекла, там и лук за ней. Полем вместе грядки. Ну же, веселей! Вот и осень снова, а потом зима. Все начнем сначала, лето и весна. Новый год и елка, ивы и река, ягоды, ромашки, желтая листва.